Благодаря сертификациям ISO 9001 и IATI 16949 мы поставляем надежные решения для электроники, медицины, автомобилестроения и аэрокосмической отрасли. Наша продукция включает кабели ВАЗи, микрокоаксиальные кабели, а также водонепроницаемые и литые конструкции, выполненные с использованием высококачественных разъемов от МАГ, ЗТК. От вариантов с мелким шагом до ультратонких микропроводов мы предлагаем гибкие решения, полностью соответствующие вашим требованиям. Давайте вместе создадим высококачественные решения, которые помогут вам опережать конкурентов. Свяжитесь с нами уже сегодня. Благодаря сертификациям ISO 9001 и IATI 16949 мы поставляем надежные решения для электроники, медицины, автомобилестроения и